Общительный, эмоциональный 11-летний Ярослав родом из Севастополя. Но с 1 сентября живет и учится в Одесской школе-интернате номер семь для детей с последствиями полиомиелита и ДЦП. Очень хорошая школа. Тут меня все уважают. Меня тут кормят по пять раз. Прошу добавки. А откуда ты сам? С Севастополя. А там тебя били? Очень сильно. Но ма... а кто бил? Да, там один мальчик. И почти в полшколы. Один мальчик больше всего меня бил. Приду за вами. А за что бил? За то, что я инвалид. Мама защищала тебя? Да, по судам ходила. Таких детей, как Ярослав, в Одесской школе-интернате номер 7, сейчас 117. У каждого из них свой тяжелый диагноз: примерно 10% круглые сироты. Потому это учреждение для них не просто школа, а самый настоящий дом. В последнее время попавший под пристальное внимание общественности и средств массовой информации. А теперь еще и народного депутата Украины из политической партии Фронтзмин Леся Робец. Причина увольнение директора учреждения Юрия Семенюка. В четверг депутат Верховной Рады приехала в Одессу, чтобы разобраться в ситуации. В седьмом інтернаті она провела около часа. заглянув в полном смысле слова в каждый уголок. Я не побачила тут якихось надмірних розкошів, але я побачила тут дуже велику чистоту і ну, акуратність, як кажуть, бідно, але чистенько. Але найбільше мене вразило не це. Я не знаю, що тут перевіряли, провіряючи. Вони, напевно, з дітьми не спілкувалися. Діти тут просто, просто неймовірні. Я... Я дивлюсь на них, я забуваю, що вони хворі там чи інваліди. Впевнені толкові життєрадісні діти. Ну, це значить, що їх люблять, це значить, що їх підтримують. Ну, такі діти виростають тільки в середовищі, де немає приниження, де немає болю, де немає побиття. Якби така ситуація була в кожному інтернаті, більше того, я вам скажу, якби така ситуація була в кожній школі. я думаю, что я была бы спокойна за наше майбутнє. Первое впечатление, как правило, самое сильное, но еще сильнее действует личное общение. Как призналась Слеся Арабец, она была готова увидеть боль и страдания в глазах ребятишек, но была просто поражена их горящими глазами, улыбками и, самое главное, неподдельной искренностью. Я здесь только год, я пришла сюда после маминой смерти. И вы знаете, когда была мама живая, она постоянно меня пугала, вот интернат, и будешь себя плохо вести, вот уставлю. И знаешь, а это детского, шлякала, ты уже интернат детское понятие, страшно, так интернаты, вот что это такое, никогда не знала. И когда я попала сюда, э, люди, которые здесь работают, точнее, э, точнее директора, первое время мне очень помогало. Домой я плакала, ходила к нему, умоляла, пустите домой. И он мне объяснял, помогал мне, поддерживал. И все люди, которые здесь работают, я благодарна и буду благодарить всю жизнь за то, что вот есть такие люди на свете. Причина можно было бы еще разговаривать. А так нет причины, он должен остаться. Да, на... Он должен остаться на месте. Да, Наш директор. Не дай бог не так с ребенком заговорил. Вызывалась на ковер и говорила и Вас выживут. Еще раз, и вас выжимут, Это все неправда, что Милецкий говорил. Значит, я, когда дежурила на медпункте, вот, ну, надо было там тоже дежурить. И не было такого вечера, чтобы он не пришел, в 9 часов вечера, чтобы он не пришел и не проверил медпункт, есть ли дети, чтобы не проверил кочегары, в каком состоянии кочегары, тепло ли в интернате, что делается по классам, как они ложатся спать. Мы когда -то только переехали сюда, в, начале, в самом начале еще был директор Блажевский Иван Иванович, это назвали второй Макаренки. Он тоже вот еще тогда борьба шла. Его убили в день учителя. Да. А, а потом вот пришел только у нас Юрий Евгеньевич, который действительно тут навел такой порядок, такое, что просто жюри, двери, окна. Ну, ну что, вы сами видите, что будет стоять до конца? Защиты. Да, да, да. Теперь о ситуации в одесской школе интернате номер 7 будет известно и в столице. Народный депутат приезжала не просто посетить интернат, она договорилась о встрече с прокурором Одесской области и сначала отправилась именно в это ведомство. Родители воспитанников интерната ожидали столичную гостью с нетерпением и желанием поделиться своей бедой. Когда родители говорят, нашим детям там хорошо и комфортно, почему не прислушаться все-таки к нашему вообще мнению? Нет, почему да. вот такое ощущение, что нас нет? Юрий Евгеньевич. И таким вот малышам на выговорит. Я, честно, я вам говорю, я была в шоке. Я очень давно там работаю. С первых дней создания этого интерната. Не думала, что на 50-летие будут разрушать, приедут силы, которые ну, просто... Не созидать. Да, не созидать, а разрушать. Хотя договоренность о встрече с прокурором была, в областной прокуратуре Лесю Арабец, похоже, не ждали. Я просила образу встречи с прокурором. Так? А, замість того, щоб відповісти мені, що його не буде на зустрічі, він присилає людей по ієрархії на два раз два порядки нижче. Я не знаю, наскільки ви вповноважені це ваші слова. І, ну, мене, мене в цьому випадку... А якщо раптом так трапиться, що прийде прокурор на зустріч, може його заставимо чекати, правда? Ну, ви, так, ви? Человек, І тим більше займається такий пост. Пожалуйста. У нас є поміщення спеціальне, де ми приймаємо всіх людей. Мы с удовольствием вас примем и выслушаем то, что вы скажете нам. Чуть позже встреча все же состоялась. Правда, не с самим прокурором, а с его заместителем. Нам при этом присутствовать не позволили, поэтому комментарии были получены после того, как. Удалось встретиться с заступником прокурора Одесской области Михаилом Григоровичем Черным. Приятно вражена его адекватностью. Принаймнее, сходу он почувствовал, разобрался в проблеме, обещал через тиждень вжити. Реакцію сказати про те, яка буде їхня позиція. Більше того, запевнив нас про свою готовність виступити на стороні трудового колективу інтернату як допомога в судовій справі. Це важливо, оскільки прокурорський нагляд це саме те, що може вирішити ситуацію на користь збереження директора на посаді і землі у інтернату. Розмова спершу відбувалася дуже жорсткою. Звичайно, нікому не приємно в кінці робочого дня отримувати важку роботу, але в кінці кінців, ну, фактором якого який його переконав, було те, що я вже п'ятий рік працюю з школами, бачила не одне закриття.